У меня у жены телефон выпал. Она была на второй полке, а эта женщина храпящая на первой. А я на второй рядом. И у жены выпал телефон в эту щель туда. Ты как женщина Когда она называешь? спит. И она такая, блин, что делать? Я такой, будите ее! Давай позвоню на этот Да, телефон. да, и мы сейчас. в итоге, типа, под предлогом, что мы ищем телефон, она вообще ничего не поняла. Да, да. Ну, где-то здесь уронил. Сейчас, извините, пожалуйста. Давайте продуем вам нос сейчас.